забиралась десь прямо сьогодні, з цієї ділянки. Це вирізали думка кожного дерева. тут, хто тут живе вирізати. виступаємо гектар гектар дерев вирізали. Гектар, ми самі посадимо назад. будемо не знаю, думати збирати гроші чи за державною підтримкою, чи самі між собою громада і ставити тут спортивні майданчики, дитячі майданчики, засаджувати тут квітами, деревами і так далі. Але поверніть нам наші дерева, і поверніть нам нашу. Yeah. Зелену зону, яку цілком... вирізали, незаконно. Цілком розподіляю ваше занепокоєння і цілком погоджуюся з вашою позицією, вона абсолютно зрозуміла і абсолютно логічна. А, шановне товариство, чи є в нас запитання щодо даної земельної ділянки? Бо ну проблематика тут цілком зрозуміла. Я думаю, що представники громадськості все. Такі а, ви думаєте? А, уважаємо колеги, давайте сосредоточимося на цілі нашого сьогоднішнього розуміло. засідання. Я вам ще можу розказати, що плани у нас все обмінить, запретить, вот зараз, немедленно. Да? Но це буде пустая болтовня. Давайте ми не будемо займатися. пустой болтовней, я так понимаю что уже были те кто болтовней позанимались и она ни к чему не привела поэтому цель нашего сегодняшнего выездного заседания это ознакомиться так сказать наживо с проблемными объектами Никаких поспешных решений, никаких пустых обещаний даваться сегодня не будет. Мы сегодня ознакомливаемся, смотрим, щупаем, если надо, задаем вопросы, ходим и видим все воочию, а не на бумажках. Следующее наше заседание будет в виде дебатов, и после этого только мы будем с вами согласованные принимать какие-то решения, которые будем рекомендовать для рассмотрения. Слуха вас не важно уважно. Значит, мы будем тягти, за, за ночи в них запланована вырезка от дерев. Дивіться, скільки потрібно чтобы выросло вот таке дерево. В них заплановано, это я знаю точно, вырезка вот этих оставшихся деревьев. Да вон уже сегодня завязать за, за, будут монолитные... Мы их і тоді А мы будем чекати ще тиждень два поки там приймуть закон. А они разрывают дальше, 100 да. да. в велика Почему нельзя сегодня остановить стройку? Почему нельзя сегодня остановить противоправную путешествие? міліцію не

непонятной внешности в капюшонах и так далее. Видите, По 15-16 лет и толкают нахуй. Вы видео видели? Нет, есть я видео, видел, есть доказательства. с этим так... уже решили. Ну вы сможете на это все. А пристать. в это время Полным еще ходом хотелось идет бы затронуть одну очень важную тему. Комиссия тем. используется как отвлекающий э маневр. Улица заезда, здесь тупиковая зона, да, наш микрорайон. Да. Улица заезда это только возле посольства Еще не будем пустых решений принимать. Будем еще танцевать вокруг. Если в посольстве есть приемный день, приезжать со всей Украины в посольство машины ставят, как попало. Мы стоим по два, по три часа утром в пробках, не можем детей отвезти нормально в садик. Соответственно, не может сюда добраться нормально скорая помощь, не может сюда добраться нормально пожарники. Правильно? Еще не заселились там затошные посольские, они сейчас заселятся, это еще там тысяча машин. Все, уже инфраструктура, транспорт и остальное исчерпано этого микрорайона. Оставьте нас в покое. Куда еще 6 высоток по 25 этажей? Еще вот, вот эти должны заселяться. И еще вот там вот. Куда? Все ну, уже. Ну, Люди, ну, мы не можем. Ни садиков. Ударовское большинство может запретить Ничего. мораторий вести на стройки до того, как разобраться. Но этого не произойдет. Они, они срубят потому что заступникам лени, лени, продадут наивные 7 тысяч рублей, очень занижено. Да, они продадут. Уедут все отдыхать в Монако, в Монте-Карло и так далее. А что мы здесь будем делать? Дорога, Продавать дорога, квартиры, тут, тут так ее уже не продашь, она и в два раза уценится из, это, из этого коллапса. Просто понимаете, <свят> вот смотрите, я уже объясняла главе администрации: здесь вот этот склон это долина реки Сырец. Оползневая это, зона. Оползневая а и, оползневая, и, подождите, это оползневая и зона, где идут плывуны, где идут речки. Когда строили наш дом на этапе строительства, они когда били только вот эти вот сваи, я приходила, вода стояла, да, они говорили, мы воду отведем, она пойдет по другим склонам. Теперь смотрите, вот тут дом желтый строился, там тоже стояла вода. Они отвели, сказали, мы пойдем, вода пошла к людям в маленькие дома, в одноэтажную застройку. Теперь эти застраивают, куда пойдет эта вода. То есть мы все в зоне риска. Понимаете, мы все в зоне риска. Ну, да, я или пусто, все эти дома киев Буд. Киев по уму строил Вы видите вот эти стены. Это сдерживается от земель опорные ну, стены. Здесь. Вот эти, где у них опорные ну, стены? Господи, так господи, у нас господи. дом, видите, как э, э, рационально построен пирамидкой такой, понимаете? Причь, все правильно. Алло, да. да, и уже Причь, А как да. вот это построено? На, э, на землях полнах а? они полтора месяца здоров, воду здоров. выкачивали. Здоров. Там же ну, озерцо или ручеек был. Полтора привет, месяца привет. выкачивали воду. И вот эта высотка. Это ж не наших 13 этажей здесь. Это 27 или сколько они компонируют? 35? А, ну хорошо, я тогда заеду и успеваю еще на подолк. В Донецке хорошо, упал пожалуйста. дом. А, Ты как будешь, как будешь ехать? Как будешь ехать туда? На, на чем? На а чем? А набережной? Давайте, давайте на во всех парках. Мы мы во всех мы парках. Мы Например, возле мы почтовой. Вывезем все деревья и будем там строить. Надо башу, чтобы... у, у нас были да? субботники, были хабботники, собирали мусор, были отсюда, Давайте, Добро, там встретимся. у нас много вообще тяжелая ситуация. Давайте у нас будет какое-то единение хотя бы сегодня, хотя бы сейчас. С этой стройки, с этой стройки, это, это все понятно. Сейчас, тут... сейчас. сейчас давайте, давайте, двигаться не дальше. Не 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 возьмите, не мы не не потом осмотрим же. все стройки. Вы, знания, вы знания, проблемы наши проблема наши поняли? Мы к чему идем? Вот от, от, от вашей от вашей, расследовательной группы были там разговоры, что ну что, вам солнце закроет? Да нет, тут не солнце закроет, это одна тысячная проблема, тут миллион проблем. Я еще раз повторюсь, мы сейчас осматриваем все пять объектов, становимся и все это

на... Ну это все, если не останавливает что-то комиссия фуфломецин, фуфломецин называется.